Відповідно до статті 51 статуту Організації Об'єднаних Націй не може бути обмежена у захисті. Міжнародне право дозволяє Україні завдавати ударів по законних військових цілях на території Росії. Дозвольте Україні бити у відповідь і захистити життя. Лед Україн Страйкбек. Лед Україн страйкбек. Дайте Україні ответить. Да, ни одна страна не может быть ограничена в, в защите. То есть это статья 51 ООН. Но ну вот теперь давайте посмотрим на это дело немножко с другой стороны. Наши дорогие партнеры не дают нам возможности бить дальнобойными ракетами в ответ на российскую агрессию. Причем Украина же никогда в жизни не бьет по гражданским целям, как это делает Россия. Мы бьем по военным целям, естественно, ракетами, вот этими дальнобойными, били бы, естественно, по, прежде всего, аэродромам военных.